Оставьте Сирию в покое. Башар Асад не злодей, как те, кто шлют убийц наемных, кто деньги пачкает в крови, и в чьих делах определенных нет и мира, и любви. Оставьте Сирию в покое, не трогайте народ борьбы за дело непростое, за право выбора судьбы, за право выбора свободы и конституции страны, чтоб пребывали через годы во славе Сирии сыны. И Троеручица святая их защитит от зла слепцов, тех, кто и Библию листая находит истину отцов. Оставьте Сирию в покое. В Евросоюзе и в ООН ведь это дело не мирское. Там колокольня слышит звон. Браво. От нас добавим, что не только Сирию надо оставить в покое. Правильно? Еще надо оставить все человечество и не беспокоить, иначе беда придет в саму Америку. Там уже начались беспорядки. Это называется ветер возмездия, это в переводе камикадзе. Вот они теперь получают то, что сеяли по всему миру. Что посеете, то и пожнете. Посеете ветер, пожнете бурю. Вот мы сейчас видим, как пламя, которое начало гореть в Америке, его уже никто не потушит, как бы ни пытались. Там начнутся такие проблемы, при которых забудут про своих сателлитов, про тех, кого они поддерживают сейчас. И кролик Сеня окажется без покровителя, и некуда ему будет податься от Международного трибунала. А Андрей Бородавка будет составлять обвинительную часть, дополнять ее фактажом, который он снимал в течение последнего года. И это ляжет в основу обвинительного приговора, который мы все еще, даст Бог, увидим и будем свидетелями и участниками этого. Правильно?